Расскажи, как твое утро прошло сегодня? Ты же сразу в форме, готов на сцену выходить? Спасибо. Ну, я проснулся и сразу в аэропорт. Ну, я ну, не я ел даже. Немножко. Нет. Рядом всего самолетом, короче, пролетел еще один еще, ну, да он один, потом второй, потом третий. Он через окно. Ну, если видно, через окно. вы могли даже столкнуться с этими крыльями, да? Один, да. А это Прям... же нормально, так должно быть? Не не знаю, я уже не хочу <с знать. <с Всем привет, друзья! Вот вы и дождались наш второй влог из поездки на чемпионат мира. И прямо сейчас мы направляемся в Швецию, в город Йон Чопинг, путь куда не будет слишком простым. У нас два перелета и потом трансфер, который будет несколько часов. Ну а потом нас ждет Day офф Но мы обязательно покажем вам отель, в который поселит игроков, и, возможно, даже сходим на арену, проверить сцену и практис румы. The next morning. Тут есть браслетики для входа на арену, чтобы нас пустили, но игроки смогут выходить только чуть позже, чтобы они брали фотографии. И здесь у нас ваучеры на бесплатные обеды, ужины, шведская кухня. Это все нас сегодня ждет. Но э, какая система? Значит, ужины будут немножко дороже, соответственно, ваучеров нужно потратить меньше на обед, больше на ужин. Так нам объяснили. Еще совсем утро, а мы уже с Яриком здесь готовимся к нашему первому медиа дню. Вчера немножечко не получилось ничего показать, потому что мы приехали очень поздно. Ярик, расскажи, что у тебя, что ты вчера успел вообще сделать, кроме того, чтобы заселиться в отель. Ну, мы пошли покушали, сходили еще в супермаркет, закупили продуктами. Это капец. Цены тут Просто капец, я не ожидал. Очень да. высокие, да? Ну, в, в ресторане цели. я посмотрел, мы, мы пошли в ресторан, хотели что-то покушать, потому что уже типа uh -huh. отель, ну, там не было смысла их идти, мы пошли в ресторан. Да. Yeah. Блюдо, которое можно накушаться, минимальное, 20 евро, салат «Цезарь» 20 ah, евро. А, салатик, да. Да. Петя, ну, типа там заказали, ребята, стейки и прочее, а, и оно вышло на 40 евро, допустим, каждое блюдо. Я, я такой думаю, Другой ну ладно, цена. мороженое закажу, чтобы за компанию как бы посидеть. Я думаю, ну 99 грамм, что это такое? А потом такой перевожу 10 евро за мороженое, 200 грамм. За один шарик, да, такой? Ну да. Капец, я их Капец. А нам здесь еще 6 дней как бы тусоваться. Не, ну вот первый день был самый трудный, потому что мы пошли в ресторан покушать, ну, и мы потом пошли в рес... о, этот, магазин, закупились там всякими перекусами. Так, да. чтобы дожить до следующего дня. Ну, знаешь, Петя говорит, лучшие спортсмены — голодные спортсмены. Не, ну... Так тут и получится у нас. Ну, Хорошо. И, короче, вот мы, получается, вчера сидели, закупили всякими продуктами, там, сосисонину, такое. И сегодня уже, с сегодняшнего дня у нас постоянно, типа, трехразовое питание в отеле. И завтрак уже мы там О. стояли, ну, сидели, кушали, да. Отлично, отлично. И там офигенные выборы, я офигел. Там всякие, типа, креветочные салаты и, ну, Дефолтные типа блюда тоже есть. И а, дынька, и арбу, А короче. такие вот местные шведские, знаешь, какие-то супермарепродукты наполненные блюда есть. Мне кажется, они будут в обед. Да, интересно, интересно. Мне кажется, да. Покажем вам обед. А пока Ярик, может, покажешь свою комнату? Ладно. Я же на 13 этаже. Счастливый этаж. И нас встречают тут при выходе с лифта вот такой вот вид. Когда мы вчера приехали и тут все горело огнями, фонарей, это просто офигеть. И сейчас не особо хуже. Да, вид очень красивый. Да, особенно вот если посмотреть там право, как озеро уходит. Хотелось бы просыпаться с таким видом. И мое желание mm -hmm. могу проспаривать и исполнилось. Да, то есть твои окна выходят тоже на эту сторону, верно? А, да, Класс, все верно. Повезло. Это наш номер. Mm -hmm. Мы просто выпали на каком этаже мы живем и какие отсюда виды. Мне кажется, это основное в этом номере. Хорошо, расскажи в плане того, хватает ли вам места вместе с своим соседом. У меня есть предположение, то, что он передвинул кровати, чтобы мы поближе спали, но оставим это предположение за кадром. Ух ты, это что, брал старсумку у тебя там? Да, мы когда тут пришли, вот такие вот сумки сидели. Вот такие на двух кроватях. Мы такие, ну, открываем, типа, анбоксинг делаем. А там, оказывается, этот кофта, угу. фигурка Эдгара, пины, все фигурка Эдгара, да, да, да. Угу. пины и вроде, а и ночник, угу. то есть ночник с логотипом угу. Brawl Стар Championship. Прикольно. А можешь показать что-то здесь? И сама сумка, вам? да, конечно. Вот такая получается у нас, что это? Коф... Ну, типа бомбер, Джекет, да? Типа. Mm -hmm. ну, бомбер да? С да. вышивкой она очень красивая. Да? Я внизу видела уже пару людей в таких кофтах. Думаю, откуда они ее взяли? Понятно, понятно, откуда Да, уж всех очень она красивая. есть по идее. Ну тут прикольный ночник есть. Mm -hmm. Ты включаешь а у него такая вот подсветочка. Очень классно. Можно так вот поставить себе, выключить лампу. Наконец-то ну, у тебя будет на фоне, да, на, на твоих видосах, стримах, как бы. <с Красота <с такая. Да, и на видосах, и на стримах, которых нет. Вообще будет идеально. Вот такая вот фигурка там была. Вот такая вот фигурка. Как будто Эдгар все знают. И вот такие вот пинчики, это, не знаю, на холодильник, что ли, магнитики, ходки. да, очень прикольная вещь. В прошлом году на Чейме по-моему, тоже, да? Он, вы пришли в номер, они уже лежали ваши подарки на кроватях? Нет, вроде, нам давали их да? при входе на арену. Что мне казалось, что прям сразу. Хорошо. Так, ну, в принципе, вот так. Вот тут мы спим. Я сплю тут, все, вот спит тут. Тут есть телевизор, на котором работает YouTube. Он довольно. Ну, это довольно большая редкость на самом деле, да и телевизора у меня дома нет, поэтому наслаждаюсь по вечерам. Еще есть ванная комната такая, ничего особенного, в принципе. То есть тут можно делать свои дела, тут можно делать другие свои дела, и тут можно mm. делать третьи дела. Я думаю то, что довольно практичненько, ничего особенного, но прикольно. Сейчас уже едем сниматься там на арену. Еще не видели арену, какая она там будет. Я думаю то, что она будет. Ну, ожидания, конечно, высокие, потому что как бы DreamHack, Winter, и это как бы самый масштабный ивент, наверное, за всю историю БС-чемпионатов. Всякие там рубрики поснимаем и прочее. Ну, вот как-то так. You know what you want? A Yeah. Okay. Can I show what the time? Yeah, sure. Shelly, Colt, Spike, and Lola represent which class? Damage dealer. Support or tank? It's easy. Damage dealer. That's true. That's damage dealer. Brock, Piper, Bea, Nani, Be Bonnie, Be Bell, oh. Janet, Mandy, and Mace. Janet. I will not guess. That. <laughs> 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 yeah, it's, it was not easy. <laughs> медиа в этом году пойдет. <laughs> пойдет только что у тебя был такой небольшой квиз сложные были вопросы ну некоторые да просто эти цифры эти как бы не знаешь не владеешь ими за полгода. да да это недоступна игрокам информация да? или предполагать ну где-то поковыряться можно но кому это надо угу. типа кто будет смотреть сколько скорость там или что-то такое или да -да -да -да. какая дальность или ты, ты чувствуешь в игре. в игре ты не по цифрам играешь а какие у вас цели на завтрашний день вообще ну, отыграть как можно больше времени. Потому что Wi-Fi неплохой, в отеле может даже uh -huh. без кабеля играть. Будете играть в лобби? Да, мы вчера ночью играли перед сном, и плантер как бы не лагала, они даже значок не появляется, хотя это редкость для отелей. Uh -huh. Даже на буткемпе без адаптера не очень играть. Да, да, сделали себе в лобби небольшой арену, верно. Mm. снимать. Это все запрещено снимать, пока здесь не будет красиво. Так что... So, Это озеро. Вот поезд. О, велосипедист. Лодка. 53. Легко. Какой-то тип. Парк. София Шилькан. София Шилькан. Церковь Софиля Шилькан. А сзади меня место, которое является топ-1 достопримечательностью в городе Янчопинг по версии TripAdvisor. Это музей спичек. тесноте, да не в обиде, едем на наш первый брак Дэй в арене. Посмотрим, как там все устроено и покажем вам. А пока смотрите в окно. Блин, фокус не взялся, ладно. Welcome back to the World Finals. What a crazy season it has been. And congratulations on making it this far. You've come alive when it matters most, earning a spot in the last yes, chance qualifier yes, at the nas uh, and again to secure your spot in the world final. The work you've put in has not gone unnoticed. But do not take it for granted. There is still the best of the best to take on. Represent your region with pride and seize the opportunity. Best of luck, and don't forget to have fun too. The Brawl Stars esports team. Wi-Fi Wi-Fi. I will We will, you will, you in here. We will wipe the everything. don't worry. Everything will be wiped So before we start, you've seen you've been in the stage, right? So far. Mm -hmm. I mean, here is how is the yeah. sitting. Yeah. So so cube will be here. Cube will be here. Yeah. One here it doesn't matter where. Yeah. Okay. We'll red go. or blue anyway. Okay. Third. Second one is angel boy. Angel boy. Yeah. And last one me. Если вы смотрели влог с LCQ, то проводить рум-тур здесь нет смысла. По факту все осталось примерно таким же. Мы покажем вам комнату, в которой будет играть игроки, но она абсолютно идентичная. Даже вешалка для одежды стоит на том же месте. Единственное, что там вроде бы немножечко больше пространства. Но вы сейчас увидите все сами. Brawl Stars World Finals проводится в рамках DreamHack Winter 2023, и поэтому рядом с нами еще как раз-таки две для меня интересные сцены. Это Sim Racing и дальше CSGO наш любимый. И вот Sim Racing — это сцена, которую я вижу впервые, и она выглядит максимально впечатляюще. Там находятся болиды, и игроки действительно будто бы участвуют в гонках Формулы-1. И команды, соответственно, такие же Red Bull, Ferrari и все, которые вы знаете. вот она сцена ESL Challenger. И на этот турнир по CSGO даже приедет команда Монте из Украины. Вот мы можем увидеть здесь их логотип и, наверное, даже понаблюдать, если у нас будет время между самим турниром по Brawl Stars. Предполагаю, что в этом году здесь все будет максимально красиво, потому что мы уже видели Спайка, мы уже видели Ворона и другие фигурки. Поэтому, я думаю, осталось подождать один денек, и здесь будет идеальная красивая сцена, которую мы будем вам показывать уже в следующем влоге. У меня ульта почти есть. ちょっと。 поддержать команду нави и у нас осталось еще 800 подписчиков до 100 тысяч так что обязательно подпишитесь oh